Ребятки, всем привет! Сегодня у нас какой? 25 апреля 2025 года. В одном из видеороликов на канале, оно есть у нас в Ютубе, да? И в Телеграм тоже я канале, как вы знаете, уже есть. Вот. И я там говорил о том, что на одной из улиц в нашем городе будет производиться ремонт. Вот. Мы сейчас на эту улицу пойдем, называется она Университетская. Я буквально пару-тройку дней проезжал, в общем-то, с работы ехал по Университетской и увидел, что там просто-напросто начинается то, что должно начинаться по всему городу. Оно, в принципе, уже идет, но вот там уже разрыли, все там разрыли для укладки бордюров, и, в общем-то, начались реконструкционные работы, будем так говорить. Нахожусь на улице Артема, около здания музыкальной школы номер 1 имени Николая Анатольевича в городе Донецка. И прямо сейчас мы начинаем путь на улицу Университетскую. Там мы с вами и увидимся. Тем временем мы идем по улице Артема. Вот, как вы можете видеть, уже у нас я довольно-таки довольно предлетнему оделся. Вот, футболочка, буквально джоггеры и, в общем-то, кроссовочки. Но этого вы видеть не могли, потому что снимала только свое лицо. Вот, мы идем на улицу Университетскую, сейчас мы идем по Артему, уже вся природа проснулась, деревья зеленые, много машин, в общем-то, разметочку уклали, все так, как надо. Город живет, город кишит людьми, машинами, и на Университетской мы сейчас увидим, что же там происходит. Сейчас мы идем по Артему, вот, и, в общем-то, я говорил, что мы там и встретимся на Университетской, но я не мог не заснять то движение, которое происходит у нас здесь, в центре нашего любимого города Донецка. Вот. Ну что, пойдемте. Теперь уж точно там встретимся. Ребятки, ну, собственно, вот мы пришли на улицу Университетскую. Здесь в одну сторону просто-напросто скопились машины. Вот. В общем-то, в сторону проспекта Киевский, в общем-то, в сторону туда Киевского района машин много. Вон стоят уже экскаваторы, значит, уже они, в общем-то, ломают старый бордюрный камень, устанавливают новый. Вот так это все выглядит, ребята. Строители здесь уже тоже их много. Вот. И таким вот образом все это здесь происходит. Вот. Что будет, как оно будет выглядеть, эта улица, по-новому, как говорится, поживем, увидим. Вот. Ведутся работы здесь каждый день. Вот. Буквально вот сколько я здесь нахожусь, там хожу по делам на работу, то строители работают долго, работают по 15-17 часов работают. Они там меняются, в общем-то. Ну и вот так это все дело, ребята, выглядит. Вот, конечно, интересно было бы в транспорте проехать, но не знаю, когда мне это получится. Надеюсь, получится. И я, в общем-то, запечатлю то, что называется с помощью движения уже, да. Ну вот так это все пока выглядит на сегодня. Вот. И, в общем-то, вот, пожалуйста, город встал в пробке в одну сторону пока, и в другую сторону тоже будет пробка по-любому, потому что вот с той стороны ведутся работы, хотя и с этой стороны тоже. Вот, ну, в общем-то, будем посмотреть. Но это приятно видеть, когда Донецк вот так вот стоит, когда машин куча, машин много, и приятно, что у нас... Да, это искусственно создано, но всегда здесь было машин много было машин. Кстати, уже я смотрю, новый бордюрный камень лежит уже. Ну, в общем-то, и прикольно. Как-то так на сегодня. Ребятки, всем привет. Ну вот, собственно говоря, то, о чем мы говорили. Сейчас я постараюсь снять процесс ремонтных работ по улице Университетской. Мы уже, по сути, к нему практически приблизились.
начала. Улица Никитская, там, где он начинается. И там, где площадь Коммунаров от Золотого кольца. Там начались работы. Вот. Значит, там уже значит, заменили бордюрный камень. Сколько транспортных средств. Вот здесь уже видите, уже процесс идет. Движение. В пятницу, в прошлую, да, у нас съемка получается немножко задержалась, исходя из того, что мне никак не удавалось выйти в город, снять то, что, ну, не в город выйти, а именно в режиме движения все это дело снять. Проспекта съезжают. Ну, так это примерно выглядит. Ну, а ехали мы на вот таком красивом автобусе. Маршрут его номер 73. Вот. И вот сейчас он поедет потихонечку, а мы, собственно говоря, пойдем. Это автобусы были переданы шефом регионом городом Москвой. Между нашими городами установлена вот такая связь, побратимство. Москва, Донецк, две столицы. Вот так вот. Ну и на этом, я думаю, достаточно будет. В принципе, то, что мы хотели, то мы показали. Ремонтные работы продолжаются на многих площадках в Донецке и не только на этой улице. В общем-то, как-то так это все выглядит. Сегодня, кстати, довольно-таки прохладно. Со вчерашнего вечера, со вчерашнего дня похолодало, точнее. И, собственно говоря, ну вот теперь вот так это все. 13 градусов. Ребятки, ну, как говорится, ставьте свои реакции, комментарии. Вот, и, в общем-то говоря, до новых встреч. Они обязательно будут.